Дорогие друзья, сегодня мы предлагаем вашему вниманию продолжение программы с участием Владимира Артамонова, барда, поэта, филолога, члена Союза писателей России. Владимир Артамонов – автор книг «Сказки гадкого утенка», «Стихофоризма и поздравирши», а также сборника «Пробы перьев и струн». Итак, слово нашему гостю. Где ты, звезда моя ясная? Взор устремляю напрасно я в небо твое беспросветное, больно уж ты незаметная. Где ты, весна моя ранняя, стужей февральскою раненый, так и бреду неизлеченный, может, тебя и не встречу я. Где ты, любовь моя главная? Крылья мои не расправлены. Скоро пора листопадная. Где ты, моя ненаглядная? Где ты, моя ненаглядная? Где вы, друзья мои верные? Выпала доля мне скверная, ни на кого не надеяться. Что ж, я не красная девица, выдюжу, вынесу, выстою вплоть до смертельного выстрела. Так что я труса не праздную, слышишь, звезда безучастная, слышишь, звезда безучастная. Где ты, звезда моя ясная? Сейчас покажу совсем, наверное, свежую мою песню. Написал, ну, наверное, с месяц назад. У меня ВКонтакте, в друзьях, есть одна женщина. Когда-то она училась в очень далекие времена у меня играть на гитаре. Вот, потом уехала в Петербург, вышла замуж, или сначала вышла замуж, потом уехала в Петербург. Но это не самое главное. А главное в том, что у нее 8 детей, 3 из них дауны. 1 даун родной, а 2 усыновленные. Ну и вот как-то эта история меня зацепила. Ну и мы там вот переписывались, и она меня попросила написать песню. Вот я сначала так, знаете, сел в ступор вообще в полный, потому что, ну, тема не моя, и я не знаю, что вообще с этим делать. Вот, и потом как-то вот вдруг на следующий день я ее написал. Написал. Я с ней ездил в этом году на фестиваль «Хопер». Вот, и ко мне люди подходили. В общем, ну, были определенные эмоции. Потом с «Хопра» я заехал к моему другу, детскому писателю пензенскому, Владимиру Яракову. Сели мы у него там за стол. Пели песни тоже под гитару. И когда я ее спел, он встал и вышел курить на балкон. Вот. И потом я с этой же песней выступал у нас в Ломах. Но, правда, не на главной сцене, а на сцене «Позитив». Вот. Ну, те, кто там был, вроде бы тоже им понравилось. Вот такая песня. Если вы знаете, то с даунов называют «Солнечными детьми». Вот. Ну и песня называется «Солнечные мамы».
Иногда случаются чудеса на свете, на земле рождаются солнечные дети. Трудно им приходится, ждет их бед немало, если не находится солнечная мама. Улыбнулась мамочка солнечному мальчику, солнечные мячики пляшут на стене. На щеках у мамочки от улыбки ямочки, и счастливей мальчика в мире просто нет. Солнечной стать мамою, доброю и чуткою, вот, пожалуй, самое чудо наичудное. Сильной быть и нежною, и в ночи кромешной не терять надежды, вот тогда, конечно. Улыбнутся мамочке солнечные мальчики, солнечные мячики запляшут на стене. На щеках у мальчиков от улыбок ямочки, и счастливей мамочки в мире просто нет. Так, ну вот эта песня, она примерно в той же тональности мажорной, что и «Солнечной мамы», называется «Маятник». Не все, о чем мечтается, сбывается, сбывается, а то, что не сбывается, увы, не забывается. Есть от чего печалиться, а может быть, отчаяться. Но маятник качается, дни хмурые кончаются, кончаются ненастные, с обидами напрасными, и наступают ясные, волшебные, прекрасные. В них все, о чем мечтается, сбывается, сбывается. А все, что не сбывается, немедля забывается. Но маятник качается, дни ясные кончаются, есть от чего отчаяться,
но маятник качается, но маятник качается, качается, качается. Встречаю я нечасто довольных судьбой, а ропот слышу всюду, ведь всяк обделен. За что мне это счастье быть рядом с тобой? За что мне это чудо? Ведь это не сон. Сына ли молилась так истово мать, что внял Господь, не смея пройти стороной, и дал мне эту милость тебя обнимать, от нежности не имея, ты вправду со мной. В общем-то, тоже о любви, но она входит в цикл моих военных песен. «Время любить». Завершится война, солдат вернется домой, молвит, обнимая жена, ну, слава Богу, живой. Быть или не быть, повезло, не всем решить в пользу быть. Время ненавидеть прошло, настало время любить. Быть или не быть, повезло, не всем решить в пользу быть. Время ненавидеть прошло, настало время любить. Пацанов полегло, не пожалея свинца. Всю страну войной обожгло и опалило сердца. Разум дымом заволокло, но надо с этим кончать. Время ненавидеть прошло, настало время прощать. Разум дымом заволокло, но надо с этим кончать.
Время ненавидеть прошло, настало время прощать. И вот уже много дней над рекой плывут облака и отражаются в ней. Села вдоль реки, города, в них людям жить бы да жить. Неужели не навсегда настало время любить? Села вдоль реки, города, в них людям жить бы да жить. Вот бы на земле навсегда настало время любить. Дорогие друзья, мы благодарим за участие в нашей программе Владимира Николаевича Артамонова. Желаем ему новых песен, добра и вдохновения. А вам, дорогие друзья, всего самого светлого. До новых встреч!